Игра в нарды знакома практически каждому мужчине на Кавказе. Она зародилась на Востоке более 5000 лет назад, но свою актуальность не потеряла и сегодня. Турнир по длинным нардам прошел впервые во Владикавказе. Юний Успанов, создатель интернационального клуба «Кунаки Кавказа», уже давно организовывает встречи участников, с которыми дружит в социальных сетях. Так возникла идея проведения турнира по нардам. Сетяне общались между собой в течение года, потом решили встретиться, пообщаться. Не просто посидеть, чай попить, а поиграть в какие-нибудь интеллектуальные игры. А мы знаем, что много очень игр интеллектуальных. Это и шашки, ну и шахматы, и маджонг, не буду перечислять. Но выбор пал именно на нарды. И почему именно на нарды? Потому что нарды – это национальная игра всех народов Кавказа. Почему выбор пал именно на город Владикавказ? Не случайно. Здесь стоит памятник, единственный памятник России, скульптура двух игроков, которые играют за доской в нарды. Интересная игра не только мужчинам, но и женщинам. Мисс турнира Ирина Бадоева попробовала свои силы и приятно удивила хорошей игрой. Любовь к нардам появилась 12 лет назад. Научил друг. Не думала, что у меня появится азарт, любовь такая к нардам. В последнее время с отцом вечерами сидим, играем, оттачиваем мастерство. И вот решила попробовать себя здесь, на турнире. Первая победа мне принесла радость. Ну, приятно, что получилось мужчины выиграть. Официальным видом спорта нарды стали в нашей стране лишь в 2003 году. Особенно примечателен тот факт, что в турнире «Кунаки Кавказа» участвуют команды из Дагестана, Чечни, Южной Осетии, Кабардино-Балкарии, Ингушетии, Ставрополя и Москвы. Интернет сегодня дает возможность показывать, что встречаются 100 человек, а это видят тысячи, сотни тысяч и миллионы. Поэтому мы сегодня пропагандируем дружбу народа. Мы показываем, что очень много людей здравомыслящих, очень много людей, которые хотят культивировать дружбу народов, которые помнят обычаи наших дедов и прадедов, которые жили по законам куначества, по обычаям куначества. И этот обычай мы на Северном Кавказе сейчас возрождаем. Победителем турнира стал Рубен Казаров, а пока кунаки собираются в горы Чеченской Республики. Уже в конце этого месяца они вновь будут соревноваться, только теперь уже в игре по шахматам. Фатима Макиева, Марина Аркаева, Алан Гасанов, Осетия ТВ.